Что такое кашель, всем известно. Это защитная реакция нашего организма на микробы, мокроту, слизь. Нет такого человека, который ни разу в жизни не лечился бы от кашля. Основные причины, вызывающие кашель, это инородные тела и заболевания. Если кашель длится более 2-3 недель, его называют хроническим. Бороться с ним надо правильно. Если кашель влажный, то подавлять его не надо, потому что таким способом организм очищается от микробов. Поэтому, наоборот, его надо стимулировать. Чем активнее отхаркивать, тем быстрее все пройдет. А при сухом кашле задача противоположная – успокоить дыхательные пути. Существует огромное количество народных средств от кашля, но их нужно применять после уточнения причины кашля и консультации врача. Подписывайтесь, пожалуйста, на канал, потому что мы рассказываем о самом главном и дорогом – о вашем здоровье. Нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые ролики. Основным продуктом, который присутствует в составе многих средств от кашля, это мед. Добавьте в лимонный сок немного меда, щепотку каенского перца и проглотите. Мед обволакивает глотку, успокаивая раздраженную слизистую. Лимон уменьшает воспаление и благодаря витамину С помогает бороться с инфекцией. А перец усиливает кровоснабжение глотки, ускоряя процесс заживления тканей. Если ребенок сильно кашляет, поможет яблочный уксус. 1 столовую ложку уксуса влить в пол-литра теплой кипяченой воды. Полоскать горло через каждые 2 часа. Смешать в равных частях очищенный фундук и мед. Принимать по 1 чайной ложке от 4 до 6 раз в день, запивая теплым молоком. При кашле у детей нарезать маленькими кубиками черную редьку и положить в кастрюлю, посыпав сахаром. Запечь в духовке в течение 2 часов. Процедить и слить жидкость в бутылку. Пить по 2 чайных ложки 3-4 раза в день, перед едой и на ночь перед сном. Сырой лук тоже полезен при кашле. Луковицу среднего размера измельчить, добавить сок 1 лимона и стакан кипятка. Для вкуса 1 чайную ложку меда. Это средство необходимо принимать 2-3 раза в день. И последнее средство. 4 столовые ложки меда, 6 столовых ложек теплой воды, сок 1 лимона, 1 столовую ложку виски. Перемешать все ингредиенты и принимать по нескольку раз в день. На самом деле существует огромное количество средств от кашля. Сложно сказать, какое из них является самым эффективным, поэтому в первую очередь надо проконсультироваться с врачом, особенно если он длится долго. Подписывайтесь на канал и не забывайте, что ваше здоровье в ваших руках. Будьте здоровы!